Приветствую вас, друзья! С вами Лана Тайгис. И сегодня мы с вами разжигаем самый первый костер в честь предстоящего праздника Литы. Самая первая наша практика, я думаю, покажется вам достаточно простой, но поверьте, что она очень эффективна. Этот костер называется костер для черных дыр. Что такое черные дыры? Это то, что тянет из нас энергию, то, что отбирает у нас массу сил, нервов, времени и не приносит нам абсолютно никакого позитивного результата. Что же представляют собой эти черные дыры, с которыми мы сегодня с вами поработаем? Это наши незавершенные дела. Это то, что мы когда-то себе наметили или пообещали кому-то, затем, скорее всего, даже начали что-то подобное делать для того, чтобы достичь эти цели, для того, чтобы завершить это дело. Но они, что называется, у нас зависли. Они висят мертвым грузом, никуда не сдвигаются. И вы замечаете, что уже достаточно давно ничего не делаете для того, чтобы завершить эти свои дела. Между тем, это вызывает чувство вины, это вызывает постоянное недовольство собой, это постоянно вас возвращает к тому, что что-то вы такое начали делать и не завершили. Каким же образом избавиться от этого, чтобы это не висело на нас, чтобы не тянуло нас к земле, чтобы это не было таким мешком с ненужными камнями, которые мы тащим на своих плечах, совершенно непонятно зачем, которые ничего, кроме лишней тяжести, в нашей жизни не создают. Итак, сейчас слушайте внимательно. Для того, чтобы избавиться от этих черных дыр, первое, что мы делаем, это составляем список этих самых незавершенных дел. Внимательно, никуда не торопясь, берем листочек бумаги и пишем на нем, составляем такой список. Сейчас поставьте эту аудиозапись на паузу и составьте такой список. Итак, сейчас, если вы продолжаете слушать эту запись, я надеюсь, этот список уже готов. И теперь посмотрите внимательно на то, что у вас получилось, и примите для себя решение, что из этих дел вы решаете все же завершить, а какие из них просто потеряли свою актуальность. Какие-то из них наверняка для вас уже не представляются важными и необходимыми. Возможно, изменилась ситуация, изменились вы сами, что-то оказалось нереальным, что-то оказалось не таким уж желанным для вас, чему-то вы предпочли какие-то другие занятия, более важные и более актуальные. Итак, сейчас делим этот список на две части. Можете, допустим, ставить рядом с теми делами, которые вы решаете завершить, знак плюс, а рядом с теми, которые вы не собираетесь завершать, знак минус. Просто примите для себя решение, чем вы будете заниматься, а чем нет. Сейчас тоже поставьте эту запись на паузу и выполните вторую часть этой практики. И теперь, после того, как вы приняли для себя решение, какие из этих дел вы завершаете, а какие нет, для тех, которые вы все же решили завершить, ставьте конкретные сроки. Также будет очень хорошо, если вы хотя бы примерно прикинете план действий, что и как вы будете делать для того, чтобы эти дела довести до какого-то логического завершения. Четко поставьте себе критерии, что для вас будет критерием того, что это дело завершено, того, что вы
достигли того результата, ради которого и начинали это занятие, это дело. Итак, определяем, пишем конкретные сроки. И после того, как вы это сделаете, я могу вас поздравить с тем, что черных дыр у вас уже не осталось. Вы внесли свой вклад в наш общий костер, первый костер Литы. Обязательно напишите в комментариях к этой странице, к этому нашему костру, что у вас получилось. С какой степенью подробности вы будете об этом писать, конечно же, зависит от вашего желания. Главное внести свой вклад, пусть это будет тем небольшим бревнышком или хворостом для разжигания нашего костра. Удачи, хорошей практики, отличного настроения и до завтра.